Всем привет, ребят, как и обещал, мы займемся фармом Дарка. Даже, наверное, сделаем и так, ага, хорошо, отлично. Для фарма -дарка нам не требуется ни одного заклинания. То есть, э, я фармил, поэтому знаю, как это делается. Будем, что называется, идти типа по Так, и смотрим, у нас еще есть... Ага, вот здесь вот пропустил, да? А, не, не пропустил, все нормально. Так... Все остальное мы забиваем луками. 24. Итого надо 76. Сколько я помню, это было, <coughs>, по-моему, 17 луков. Так, вот так. Даже больше. 18, да? 19 угу. хорошо где 19 20 да не просто по 20 по 20 луков да по 19 по 19 луков вот. то есть мы делаем такой набор войск и будем заниматься фармом вот сейчас ожидаем что они построятся у нас осталось полчаса до да, полчаса до конца нашего ускорения наших казарм. И я думаю, за эти полчаса мы что-нибудь да нафармим. По сути, вы будете на дарк ходить каждые 20 минут. То есть, если вы на эликсир ходите каждые 19 минут, если вы строите с бомберами, да, ну, со взрывателями. Если вы ходите на дарк, у вас приблизительно получается то же самое время, то есть, ну, 20 минут, грубо говоря. Итого того за час вы можете сходить три раза за дарком. Так как у нас ускорялка есть, мы в четыре раза быстрее сходим. Вот. То есть каждые 15 минут мы будем идти за дарком. И будем искать, конечно же, самого выгодного противника, у которого будет самое больше дарка. И потом я вам расскажу там о расположении, о том, о сем. Как там, по сути, должно все вот это вот происходить. Сейчас я прерываюсь как раз на момент постройки. То есть на 3 минуты я, даже на 4, да, на 4 минуты я отключаюсь и продолжим с вами фармить Дарк. Итак, войска готовы. Ой, начудил, начудил. Так, войска у нас готовы, можем идти фармить дарк. Напоминаю, нам для фарма дарка не обязательно вообще строить каких-либо э -э каких-либо заклинаний. Нам достаточно и так. Сейчас 19 луков. Так, раз, раз, два, три, четыре. То есть нам не обязательно вообще иметь при себе спеллы какие-то там лечения или еще что-нибудь так как э наша задача украсть весь дарк поэтому войска нам ну так мне короче говоря не жалко там вы думаете конечно как хотите но я обычно я не беру с собой э никаких спеллов вот итак э ищем базу Сейчас мы уже будем смотреть по Дарку и по расположению к краю базы. То есть чем ближе к краю базы, тем мне лучше. Так, это мало. 290. 500 находится вот здесь. Там королева 9. Это, в принципе, не будем его трогать. Так, здесь у нас 0. Наша задача найти как можно. О, хорошо. Так, смотрим, где у нас арбалет. Арбалета у него как раз и нет. Наша задача напасть отсюда. Выпускаем короля. Выпускаем гигантов. Выпускаем взрыватели. Вот, гигантов вот так запускаем. Запускаем варваров. Пусть они вот это вот все грабят. И лучниками вот так вот, все техничненько вот так вот делаем. То есть наша задача, чтобы наши лучники пошли именно туда, куда нужно. делается очень легко. То есть вот видите, вы ждете до тех пор, пока будут снесены определенное количество зданий, и вы можете уже достать до того, чего нужно. А конкретно нам нужно достать до самих рудников. Вот, мартира уже уничтожена. Вот, и наша задача сейчас заломиться вот сюда. Мы ждем, пока здесь у нас лучницы. Какого-то хрена они этого не сделали. Ну ладно. Они пошли на ТХ, да? Ладно. Вот. Видите, да, я выпускаю определенное количество лучниц так, чтобы они стреляли именно туда. Да, малеха не получилось. Ну да ладно. Ну, в принципе, 500 дарка тоже неплохо. Так, дубль 2, я думаю, будет немножко получше. Вот, осталось у нас 3 минутки. И через 3 минутки мы продолжим фармить Дарк. Вот, кстати, сейчас мы посмотрим, что же мы там награбили. То есть, по сути, мы, да, теряем в эликсире. Но, как можно заметить, у меня для такого варианта вот немножко есть времени. Да и, в принципе, эликсира. Вот, через 3 минуты я вам дам знать. Так, пойду, наверное, перекурю, грубо говоря. Ха -ха. Итак, войска у нас опять-таки готовы. Мы заказываем. Войска на новое заход. По поводу кубков я уже, по-моему, вам говорил, что не переживайте. Хрен с ними. Тут выиграл, там проиграл. Там проиграл, там выиграл. Поэтому, по сути, вам должно быть все равно, в какой вы лиге находитесь. Потому что в каждой лиге есть э, люди, которые специально сбрасывают кубки. Поэтому поиск, по, по сути, э, идет не по э, вашей лиге, а по вашему развитию. То есть вам подыскивает приблизительно э, вашего уровня чудака. Поэтому париться по поводу того, что э, вы находитесь в какой лиге, а как же лучше фармить, это все, ну, не обязательно. Поэтому... Так, смотрим, смотрим, смотрим. Вот есть интересный дядька. Хорошо находится. Отлично. Отлично, отлично, отлично. Наша задача сейчас нафармить. Отлично, мы забрали весь дарк. Что, в принципе, по сути, нам и нужно было. То есть, нам по сути не то, что. О, еще и немножко эликсирчика поднабрали. То есть, нам по сути не выиграть. Нам по сути, вот, смотрите, вот, видите, 600 дарка забрали. Нормально. Отлично. Так, через 4 минуты я вам напишу. Я вам сам. Итак, войска готовы. Мы заказываем. Опять войска. И движемся дальше. Все, так, готово, можно идти далее. Фармить дарк.